Привет, мои подписчики! Хотел бы вас поздравить сегодня с наступившим 2021 годом и пожелать, чтобы этот год вам принес очень-очень много классных и замечательных удовольствий. А сегодня хотел бы спросить у вас, вот я сейчас выставлю маленький короткий ролик. Хотите вы, чтобы я снимал на такую тему ролики? Ответьте мне, пожалуйста. Спасибо за просмотр, жду очень много комментариев, вот прям очень много. Когда я в начале видео говорил, что на эту тему, я имел в виду вот такие сложные работы вас будет интересовать. Снимать мне подробно, как я это делаю, чем я это делаю. И зачем я это вообще делаю, или же нет. Напишите, пожалуйста, в комментариях, кто как считает.